Здравствуйте! Программа «Суть дела» в эфире Абхазского телевидения. С начала грузино-абхазской войны прошло 25 лет. Уже родилось новое поколение тех, кто не знает, что такое война, но для многих события 14 августа стали временем испытаний, чертой, которая навсегда изменила их жизнь. Это касается в первую очередь наших героев, среди которых было и немало женщин. Чтобы вспомнить те события августа 1992 года, мы пригласили в студию военного медика, начальника штаба медико-санитарного батальона, кавалера ордена Леона Викторию Хашик. Здравствуйте. В первую очередь хочу поблагодарить вас за то, что согласились прийти к нам в студию и вспомнить события августа 1992 года. Скажите, пожалуйста, где и как вы вообще узнали о том, что война началась? Что началась война, я узнала на работе, находясь. Я врач-стоматолог, и мы услышали выстрелы. Мы услышали выстрелы в Сухуме, в столице. Мы услышали выстрелы. И люди, заходившие люди, говорили, что что-то случилось, что-то серьезное случилось, что летают вертолеты и обстреливают город. Но никакой информации о том, что может быть война будет. Информации не было вообще. Единственное, что информация была, когда мои знакомые с Ваны предупреждали меня, что Вика, не начинай никаких дел, потому что обстановка очень плохая, что будет война. Я говорю, как может быть война, когда мы так хорошо живем, у нас все хорошо, какая война может быть? Не начинай, говорит, никаких дел в коммерции, никаких предприятий не делай. А в городе какая вот обстановка была вот среди ваших коллег, гражданские лица? Вот что делали люди, когда вот узнали? Озабоченность и паника. И люди не верили в то, что видели, и то, что слышали, люди не верили в происходящее, в действительность. Дело в том, что еще где-то за полгода до начала войны у меня было видение, что я, находясь дома, вокруг пожар, все горит, летают снаряды. Я проснулась, вижу эту картину. Эта картина, к сожалению, затем в дальнейшем у меня возникла наяву, когда град обстреливал Афон, летали снаряды, и вагон, который стоял на запасных путях, начал взрываться, и сзади него взрывались снаряды града. Это было все как наяву. То есть у меня как предчувствие, скажем, такое было. Предчувствие чего-то нехорошего. То есть, наверное, в воздухе все равно витало что-то, что заставляло людей беспокоиться о дальнейшей судьбе. Что какое-то было, что-то было. Угроза какая-то нависшая была. А вот когда был дан приказ о мобилизации населения, это касалось в основном мужчин. Но женщины, которые пошли на фронт, которые... Общей мобилизации медиков объявлено не было. То есть каждый из девочек, кто пришел, из женщин, все пришли добровольно. И как вообще вот формирование штаба происходило? Формирование медико-санитарного батальона изначально в первые дни, скажем так, это было 14-15 августа, это все происходило хаотично. То есть с баталом Кабахи девочки подошли, его знакомые, тоже оказывали помощь раненым, начали перевязывать с Красного моста. Затем девочки с гарнизонами были медсестры в гарнизонах. Также вот Алиса Авицба в гарнизоне была медсестрой у Гивика Мугавича, Эмма Инабжба была. То есть они со своими гарнизонами подтянулись. И остальные все пришли с братьями, с мужьями, с друзьями на фронт. Затем это было самые первые дни, 14, 15, 16 августа. Где-то в районе 16, 15, 16 августа мы собрались с врачами в Афонской больнице. Но в Афонской больнице это был Лев Забетович Аргун, затем Микамба Георгий Валерьянович, Сергей Шакуров. То есть нас было несколько врачей, мы пришли и думали, что же делать, чем мы должны помочь, что мы должны сделать. Вообще не стояло вопроса о том, что куда-то уйти, уехать с
с Абхазии, был вопрос только один: что нам делать, насколько это тяжелая ситуация у нас. Мы не знали о тяжести ситуации, мы не знали о том, будет ли Афон, в каком состоянии будет Афон, если мы в Афоне будем разворачивать госпиталь. Решили развернуть и Афонский госпиталь, и решили развернуть резервный Анухвинский госпиталь. И уже была информация о том, что Гагра была оккупирована, и начали разворачивать госпиталя. Затем начали, это все одновременно производилось. Это прям в первые вот дни сначала. войны, ввиду того, что женщины, мы имели информацию, что в основном в подразделениях, которые находились на Гумисте, были девушки, без вопроса не встало, кто пойдет на Гумисту. На Гумисту ушла я. А наши врачи остались, они, во-первых, они более квалифицированные как хирурги были, они остались для работы в госпиталях и в организации медпомощи на месте. То есть организация непосредственной эвакуации раненых с поля боя до госпиталей ушла заниматься я. Мне было легче общаться с девочками, мне было легче общаться с женщинами и заниматься этой службой. Потому что сколько человек вообще было вот в самом начале? Девушек, которые... Человек 25-30, не больше, не больше. Первые дни войны где-то до января человек 25-30. Мне очень было сложно в том плане, что мне было их неким заменить. Приходили некоторые подразделения со своими медсестрами. Мы фиксировали всех медсестер, всех санинструкторов, которые приходили к нам на фронт в обязательном порядке, потому что мы должны были их полностью обеспечить медикаментами и знать, и санитарным транспортом, и знать, кто где расположен, чтобы для дальнейшей эвакуации раненых. Вот вы говорите медикаменты, но тогда это все произошло так неожиданно. Блокада, где брали эти склады гражданской обороны. Лично мы раскрыли в Афоне склад гражданской обороны в монастыре. Затем нам помогли санаторий Шера. Тогда главврач, начальник санатория Шера Анатолий Пилия тоже выделил свои перевязочные материалы мне лично. То есть помогал кто чем мог. И многие не имели, да, специального медицинского образования? Практически все не имели специального медицинского образования, учить приходилось на месте. Это было немножко сложно, потому что взрослого человека, мне было легко обучать санитаров-водителей, потому что они знали, для чего это им нужно. А девочки приходили, они говорили: ой, мы и так перевяжем, мы и так все знаем. Хочу предложить послушать воспоминания еще одной женщины, которая тоже вместе с вами была на фронте. И, кстати, надо сказать, что с трудом удалось нам ее уговорить записать это небольшое видео. Зинаида Кови в 1992 году работала в типографии. На фронте оказалась в 32 года. Была медицинской сестрой в Афоно-Ишерском батальоне, кавалер ордена Леона. Сразу стрельбы мы не услышали, конечно, но и все были ошарашены, что вот кто-то, видимо, позвонил, что война началась. 2 дня мы в новом районе, пока своих сестер, там у меня тогда не замужем была, и решили отправить в Гудауту. Отправили, и с Ламари остались. И когда мы пошли, где универсам, вот оттуда мы начали. Когда там бомбили, мы пришли увидеть, помочь, если что, помощь нужна, что мы имели, то на следующий день уже отход, и мы уже за Гумистой оказались. Вначале вот страх как-то не чувствовалось. А что чувствовал? Надо было ему помочь, и все. А после того, как перевязку сделаешь, вот тогда нападала боязнь, наверное, страх. Глаша Зухба, вот когда его ранило, вот мы с Ламарой перевязку делали. А он даже не хотел укол, когда мы делали, он не хотел, даже жить не хотел. Где моя рука, где никогда в жизни не забуду. А рука осталась в танке. Он все так кричал, и так, конечно, и я не знаю, даже вспоминать даже не хочу. Он выжил? Он выжил, да. Сейчас живой? Да, сейчас живой. Вы встречаетесь? Да, после войны мы встретились, и после этого тоже протест сделал и приехал, кстати, пришел на войну повторно. Опять его ранило, да, когда мы Ахбек брали. Да.
А он даже не знал, что мы тогда первую помощь ему оказали. Потом после войны он меня нашел. Были ребята 17-18, которые вот кофе мы варим и погадайте. Вот он, например, там Авиц один был. И говорит, я хочу жениться, говорит, у меня есть девочка, я выживу. Я нагадала ему, что он выживет. На следующий день он погибает. И вот это никогда не забуду. Все надо прощать в жизни. Вот я так думаю, сегодня живешь, а завтра не знаешь, что будет. Война, видимо, след оставляет. В общем-то, многие такие, как Зинаида Кови, да, без опыта специального медицинского образования оказались на фронте. Каждый месяц, каждый день подходили девушки, женщины, подходили на фронт. Я никогда не забуду, как одна женщина пришла, говорит, я хочу воевать. А нам нужно, я говорю, что нам нужны не бойцы, нам нужны медсестры. Она, нет, я хочу воевать. До последнего дня прошла она всю войну, она оправдала полностью все, что она взяла на себя, всю ношу, которую она взяла на себя, она пронесла до конца. Это Мзия Абухба. Основная масса людей подтянулась в июле, уже к концу войны. То есть к последним наступлениям. А так мне приходилось менять. У меня было распределено так. С позиции вывоз раненых на санитарном транспорте до эвакопункта, оказание первой врачебной помощи, сортировка раненых и дальнейшая эвакуация по госпиталям. Афонский и Гудаутский госпиталь. Легко раненых в Гудаутский госпиталь, тяжело раненые шли на Афонский госпиталь, отправлялись. Сложно была сортировка раненых, конечно. И затем у меня вот до массового прихода к нам медсестер, санинструкторов, у меня получалась такая схема, то есть с эвакопунктов, санинструкторов и медсестер с эвакопунктов, когда с позиции медсестры уходили на отдых с батальонами, я посылала во все точки, что мы ни разу не оголяли фронт, медслужба ни разу не оголяла фронт, то есть в достаточном количестве единиц санинструкторов находилась на позициях. А вот я знаю, что вы каждый маршрут, когда вы отправляли санитаров и медсестер, вы сами лично изучали этот маршрут. Да, сама лично изучала этот маршрут, сама лично попадала под обстрелы снайперов не раз, сама лично попадала под обстрелы минометов, под танковые обстрелы, когда это было самое неприятное. Самое неприятное был не сам факт обстрела, а факт того, что ты лежишь 4 часа, не можешь голову поднять, а у тебя по рации ты получаешь, что у тебя раненые в другом месте приходят, и что тебе срочно нужно попасть в другую точку, а ты не можешь, ты фактически не можешь оттуда выйти никак. Вот это вот было для меня это было самое страшное, что я была лишена возможности двигаться дальше. Ну, вы вот рассказываете, понятно становится, что вы на тот момент какими-то такими навыками обладали, да? Медицинское образование у вас было, но вот у нас была очень военных... сильная военная кафедра в Московском институте стоматологическом. Нас готовили как военных медиков. В то время был Афганистан, и нам говорили, вы не стоматологи, вы военные хирурги. Организация медицинской службы фронта, в любом случае, вы должны проснуться и рассказать от и до. То есть вас разбудили, вы должны все рассказать. Поэтому я, когда пришла на Гумисту, я была полностью подготовлена. Для меня не было, но я не изобретала велосипед. Я работала с тем материалом, что я уже имела. То есть и сортировка раненых, и планы эвакуации раненых, и система эвакуации, какой транспорт должен быть у меня в наличии, сколько транспортных единиц, на какое количество подразделений должно у меня быть. И все маршруты эвакуации, все маршруты поступления раненых, все это мной было исследовано, потому что я это все уже знала. Это было несложно, нас хорошо подготовили. А вот первые раненые 14 августа уже были жертвы? Для меня первый раненый, который я видела, и самый первый раненый, который у меня был шок, когда я находилась вот первые дни, только за Гумистой начались уже боевые действия на Гумисте наши, перешли за Гумисту, я находилась на спортбазе в подразделении Качубе-Авицба, оттуда я начала свой путь дальнейший по Гумисте. И первый раненый наш, когда с
снаряд от ДШК попал в бойца, который по позиции шел. То есть такое розовое облачко от человека осталось, и все, и человека нет. Это первое было, вот самое первое впечатление. Первым моим водителем на фронте был Зури Кайба. Он, к сожалению, умер. Не было шока после вот такого вот? Шок, если бы я позволила бы себе быть в шоке, я бы не смогла работать. То есть это была обычная работа, которая ты закрываешь глаза, ни о чем не думаешь, думаешь только о том, что это необходимо делать. Все. Конечно, след оставил, допустим, самолет, который бомбил санаторий Шера, первый самолет, когда разорвала девочку 13-летнюю Снежану, когда собираешь ее кишки, когда видишь, что она уже умерла, а родители просят, что окажите ей помощь, это, конечно, было очень... Это все осталось в душе. Я сейчас хочу вам предложить посмотреть воспоминания еще одной женщины. Думаю, вы ее сразу узнаете. Ламара Чамаго перед началом войны работала в Абхазском институте гуманитарных исследований в издательском отделе. На фронте оказалась в 29 лет, была медицинской сестрой в Афоно-Ишерском батальоне, кавалер ордена Леона. Я была на работе, как ни парадоксально, набирала брошюру Ворона в Абхазии, это не Грузия. Я через окно выглядываю, и в этот момент как раз вот машины, охрана Владислава Григорьевича забирали вот с этой резиденции, там тогда же Верховный Совет находился. Ну, это уже понятно было, что началась война. Пошли по городу, но по городу особо все равно не все знали, что эта война началась. Вроде бы спокойствие какое-то было, но мы быстро подъехали, где здание филармонии, оттуда на автобусе тогда вот двойка автобус какой-то желтый ходил. Пришли в универсам, и в этот момент опять вертолет поднялся, обстрел начался, и там убил одного парня, Берулава, он был беслохопский, вот его убило, и кого-то еще ранило, и вот там, я помню, они его увезли, ну вот это, как сказать, ему в голову оно упало, вот это все, что вытекло, но там было, я помню, с актером Абхазского театра с Ромой Сабой, он тоже какое-то охотничье ружье держал, стоял вместе с ребятами там. И вот это собрали в салафане, куда-то закопали. Когда отъехали, вот эта группа, которая была, вот эти девочки все, не доезжать до Афона, пионерский лагерь был раньше там. Вот там остановились, там потом сказал, говорит, вот здесь где-то сгруппируемся, говорит, куда нужно ехать, где-то, если помощь нужно оказывать, будем ходить, говорит, помощь оказывать. Вот так мы там остались. Но первую позицию, куда нас забрали, вот Нижний Широкотышха называется, может быть, вот эта война жестче как-то, может, нас сделала, я не знаю, но по себе я так чувствую. И вот эти... Вот то, что мы на войне увидели, вот это все отголоски войны, это и каждый раз снится. Вот, бывает, вот, вроде бы эта война прошла уже 25 лет, как мы с победой, с независимостью живем, но все равно во сне вот это, как будто это вот сейчас происходит, вот просыпаешься в этом страхе. Это, наверное, уже до конца жизни будет преследовать нас. Ламара Чамаго рассказала тоже страшную историю. До них дежурили две медсестры, одна из них, Лета Пуридзе, попала в плен грузинам, и ее зверски, в общем, убили. Много таких вот было случаев, когда вот попадали в засады и так далее. К сожалению, да. К сожалению, случаи были. За время войны наша машина попала в засаду, санитарная машина, погиб Гена Джикерба, водитель санитарной машины. Я его машину привезла, оставила, сама спустилась в Нижнюю Шеру. Это было, он погиб в Каманах, Шрома, Камана направление. К сожалению, эти случаи были, и они были неизбежны. К сожалению, мы потеряли много.
довольно-таки много потеряли людей. Для вас война вот поменяла что-то вот Нет, в вашей жизни? нет, в моей жизни война ничего не поменяла совсем, кроме того, что я поняла, что я бы находилась на своем месте и делала то, что должна была делать. Поэтому мне война не снится, во-первых, никогда. Во-вторых, у меня никаких нет отклонений с психикой, как у многих бойцов, которые вышли с этой войны, с которым не было проведено никакой реабилитации не было проведено. Как раз молодые, которые 17-18-летние, больше всего нуждались в психологической реабилитации после войны, обязательно, в обязательном порядке. Этой программа не была осуществлена, реабилитации. 17-18-летние девочки, которые к нам приходили на фронт, они очень быстро взрослели, конечно, очень быстро взрослели. У нас Инга Габния в 17 лет пришла, погибла. Затем у нас Ингрид Неделина пришла на фронт, как раз скоро день добровольца. Я никогда не забуду, как ее муж привез ее ко мне, 18-летнюю девчонку, и сказал: Вика, пожалуйста, пусть она будет рядом с тобой. То есть Ингрид выжила, имеет 2 прекрасных детей, имеет прекрасную семью, живет в Абхазии. Но муж ее погиб. Муж ее погиб первый во время мартовского наступления. Ингрид осталась с нами. Еще одна девушка, молодая, совсем оказалась на фронте, но у нее было медицинское образование, она успела закончить 1-й курс медицинского училища, но вот о том, как она попала в плен, вот нам Мадина Дасаня рассказала, давайте вместе с вами послушаем. Мадина Дасаня перед началом войны успела окончить 1-й курс медицинского училища. На фронте оказалась в 19 лет. Во время исполнения одной из разведывательных операций вместе с группой оказалась в плену. Чудом ей удалось бежать из плена. Награждена орденом Леона. Ну, к нам я как раз закончила 1-й курс, сдала экзамены благополучно, время отдыха, море, отдых. К нам как раз приехали гости. Вы в Сухуми находились? Нет, я в Гудаутах находилась. А к нам приехали гости, мы отдыхали и планировали вот с утра пойти на море. Купаться, загорать. Как раз нам надо было город показать нашим гостям. И тут началась такая страшная война. Это нам показало, что небеса обрушились на нашу голову. В 92 году я закончила 1-й курс Сухумского медучилища. Как бы медицина была мне знакома, она была ближе. Когда началась война, я, не задумываясь, побежала в Гудаутскую больницу. Как непосредственно медик, оказать помощь. И я помню тот день, 18 августа, когда был сдан город Сухум. Я видела слезы ребят, их безысходность. Я таких слез, сколько мне лет, я таких слез никогда не видела. Но ребята убивались, а как мы могли Сухуми отдать? И я тогда поняла, что все, или нам быть, или нам не быть. И я, не задумываясь, я сказала: ребята, я с вами. Возвращаясь 14 августа в 92 год, это большая кровоточащая рана, которая, боюсь, никогда не затянется. Это было очень страшно, очень страшно. И задавался один единственный вопрос: за что, почему? Конечно, меня брать никто не хотел, но кто бы их спрашивал. Я четко для себя решила, что я должна оказаться рядом со своими братьями в самый трудный момент. И отчасти, конечно, это им и дух подняло. 17 августа я попала в разведывательно-диверсионную группу под командованием Зурика Кучуберия. Группа состояла из 45 человек. Мы по заданию для разведки нас отправили через Верхние Шоры по горам. И 21 августа мы попали в плен. Мы приняли бой. У нас в бою было очень много раненых, но тяжело раненым был Томас Щункба. Там у нас в бою убили Мучник Варчия, был ранен Ашу Бадами. Ну, наверное, на нас Бог посмотрел. Ну, нас наставили на расстрел, и все. И, ну, по счастливой случайности, по велению руки Господа, нам посчастливилось 3 сбежать. Я, Вадик Шанава и Томас Щункба. Возвращаться в тот период – это очень больно и сложно. Очень больно, потому что это большая кровоточащая рана,
к великому сожалению, никогда не затянется. Боль утраты. Мы потеряли лучших из лучших. Есть такие эпизоды, которые вот навсегда врезались вот в память для вас. Есть Что это? такие эпизоды. Январское наступление у нас санинструктором, даже не санинструктором, медсестрой Ляля Харазия. Ее сын Масик Харазия у нас на фронте был водителем. Но он в январское, совсем маленький, 17 лет мальчику, решил пойти вместе с разведротой в январское наступление 5 января. Перешли они речку, неудачное было наступление. Вернули трупы их теплыми, их зарезали буквально перед выдачей. То есть нам сказали, что вернут их живыми, мы пошли их встречать живыми, вернули трупы зарезанные. То есть, мать к была по ту сожалению, сторону? мать у нас была, да. Мать была у нас, ждали вместе с матерью. Много вот таких историй, когда сожалению, семьями на фронте кто-то оказывается вот... Были такие истории, у меня, значит, еще ни разу не упоминалось с начала войны, с августа в Нижней Ишере, в санатории Ишера на эвакопункте находились две сестры тыркбовцы, Саида и Катя. Катя, так же как Мадина, училась в медучилище, молодая девочка, 19 лет, и Саида в АГУ училась в то время, либо уже закончила АГУ. И они вдвоем, они жили в Ишерах находился их отец Павел Тыркба, он потом был, по-моему, комендантом Ишер, если я не ошибаюсь, в то время. Мама их находилась рядом с ними, а две девочки ушли в медслужбу, в нашу медслужбу. Они находились и в эвакопунктах, и на всех позициях, где необходима была замена. Когда подразделения уходили на замену, я отправляла обоих сестер. То есть они шли не вместе. Вместе в одну точку я их никогда не отправляла, отдельно. Отдельно ушла одна, отдельно Вот ушла другая сестра. Кстати, это тоже, наверное, не просто так. Ну, чтобы что-то не случилось с ними обоими одновременно. Но судьба такая вещь, которая непонятно, что может случиться. У нас проходил службу в подразделении Сергея Матасяна, брат Виталий Матасян. Последнее наступление на учхозе, он ушел к брату с эвакопункта, был начальником эвакопункта, ушел к брату. Он даже не дошел до брата, когда попал под минометный обстрел и сразу погиб. Ушел к Сергею. Ну, эмоциональные срывы были наверняка и среди вот, медсестер тоже. Вот. Эмоциональные срывы были, истерики были, это все проходили. Но мои водители умудрились выпить литров 10 валерьянки вместо спирта. Спирт улетал только так. Даже подкрашенный зеленкой спирт не стоял, но это, конечно, водители мои баловались этим. А девочки справлялись сами, друг другу помогали. Друг друга поддерживали, друг другу помогали. Чкадуовцы были на фронте, вот девчонки Мадина Чкадуа у нас была на фронте тоже, и она была в эвакопункте санинструктором, и по необходимости на позиции выдвигалась. Когда погиб ее брат Бесик Чкадуа, Лаша Чкадуа остался без ноги. То есть это все через нас проходило, мы это воспринимали как свою боль, их боль, как наша боль была. Виктория, вот завершая нашу беседу, вот хотелось бы вас спросить, сегодня, 14 августа, утром вы просыпаетесь, о чем вы думаете вообще каждый год в этот день? Каждый год в этот день я думаю о мире, о том, чтобы везде, не только у нас, на всей земле был мир, и чтобы никто не испытывал то, через чего прошли мы, чтобы наши дети это никогда не видели, и никто на земле, чтобы это никто не видел, чтобы был именно что мир на всей земле. Спасибо вам огромное. Еще раз хочу вот поблагодарить вас и от всей нашей редакции низкий вам поклон. Спасибо. А нашим телезрителям я напоминаю, что у нас в студии была кавалер ордена Леона Виктория Хашик. Я прощаюсь с вами. До свидания.